Що будемо дивитись невеличке відео, але воно важливе, я його передивився. Я його давно вже бачив. Це відео 14-го року. Донецьк, чи квітень, чи березень місяць. Ситуація в Донецьку. Там є опитування людей. Тобто, таке підбірка дуже цікава. Хочу подивитися з вами, чому, тому що я часто не можу вам донести, як думають і думали на момент 14-го року. Люди на Донбасі, а ми повинні це знати, щоб розуміти, як з ними взагалі працювати і як в майбутнього такого не допустити. Тому це дійсно це, звичайно кринжатіна. Це відноситься до рубрики крінжу, тому що будь який проросійський мітинг, будь-яка проросійська акція, будь-які про російські думки. Це с е, повна крінжатяна, завжди, і в цьому відео також. Тому давайте дивитися. Я не буду на чаток відводикатися будемо коментувати по ходу відео. Дивимось. Ну, Во-первых, <связывая> <клевая> человекоподобные приматы с триколором, они собираются обычно, места их дислокации, это площади постсоветских городов, где стоит Палач Ленин, который ну, их предков уничтожал в производственных масштабах. Вот они собираются на его площади с этим триколором. Вот смотрите, тут так скажу, тут большинство это жители Донбасса ну это правда же, это жители Донецка, вот, ближайших сел, поселков, есть россияне. Вот те, кто с листочками, на мой взгляд, это россияне. Вот мне кажется, вот в основном, те, кто с микрофоном. Ставку на проведение митинга подали партия «Русский блок» на 12 часов и неизвестная группа граждан на неизвестное время. Сегодня мы Беркуту отдали дань уважения того, что они не на Шах не отступили от своей присяги. Я вам говорю... Как это отступили? Они же стреляли в мирных людей. Отступили на шаг от своей присяги, конечно. Так, вам там слышно, все видно? Что наше народное движение Донбасса, так же, как и Беркут, не отступили от своей присяги, так же и мы не отступим от своей поставленной цели. Рым-24. Все рішиться на референдумі. Опять, слово референдум. Ми выполнили волю. І есть, є... смотрите, друзі, вот Крим 24. Подивіться, просто ну, ну взагалі ну дуже дуже об'єктивно. Да? Не прискіпливо, так би мовити. От незрозуміло, за кого потрібно голосувати. от взагалі непонятно. Що я требую? Ну, щоб Росії присоединитися. О, пожалуйста. Нас... Вот, пожалуйста. Полоумный. Присоединиться к России. Присоединился. Доволен. Западная Украина никак не устраивает. Что я а Вы кто? Нас не устраивает Евро, Союз, нас не устраивает НАТО. Мы туда никогда не стремились и никогда, никогда мы туда, туда не пойдем. Мы за Россию, за референдум. Хотя... Подожді, то есть ну, саме ключевое в їх фразах, на що надо обращать внимание, я буду такі на тригері точки вам обращать внимание, щоб ви потім улавлювали расизм навіть издалека, в цьому задачі в тому числі. От дивіться, вони завжди кажуть: ми проти НАТО, проти Заходу, але ми за Росію, і у них не ніколи не проскакуєш что... десь Україна. Тобто вони ніколи не, не кажуть Ми за Україну одну суверенну. Незалежно і від Росії, і від НАТО. Ні, вони повністю підтримували. Подивіться на ці прапори: один фашистський триколор. І георгівська ленточка, теж із тих же. Кстати, під этим флагом воювали проти Леніна. так а в чем подождите стоп Вот опять же никогда не понимал этого и опять вот пересматриваю ты приехал в Донецк взял табличку на которой написано Краматорск и что ты вот стоишь в Донецке с табличкой просто Краматорск так а что ты что ты ну, зачем, зачем ты стоишь здесь за что кто-нибудь объяснит Россия, Украина Беларусь это все Святая Русь ай-яй-яй-яй Россия, завери нас домой. Не верим громадскому ТВ. Мы его смотрим и видим ложь. Одну сплошную ложь. Да. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. яй яй ай вот это Иван. Посмотрите, сейчас вот вот так. <laughs> Есть комментарии. Там по, -по, -по, по глазам видно, что никаких комментариев быть не может. Просто молча стой, молча стой и все, и больше ничего не делай. Митинг вечи жителей Донбасса объявляется открытым. А, митинг вечи а, жителей Донбасса объявляется открытым. 200 рублей стоимость этого мужика. И мы предоставляем слово председателю Донецкой областной организации партии Русский блок Наталье Михайловне Белоцерковской. Мы не хотим войны, но мы умеем воевать. Нелегитимное... <свист> мы не хотим войны, но мы умеем воевать. В мы требуем. Баптиста страны, кат... Где флаги Украины? Окей, нелегитимное правительство. Думайте как хотите. Да, нелегитимное. Пожалуйста. Почему российские флаги? Нелегитимное что? Украина? То есть вы, я что не могу понять. Ну, власть. Вот у вас власть нелегитимная. Но страна что осталась? Где украинские флаги? Почему флаг ну флаг этого? Революции Кубы? Это здесь причем вообще? Штаб какой-то, советский флаг какой-то, огонь, штаб, просто понос, идеологический понос. Вот так выглядит. Вы стоите на, вы стоите на площади Ленина. Человек, который был атеист, который ну, на государственном уровне внес атеизм. Он не нашей веры. Или они про Ленина говорят, я не пойму уже. Американский баптист. Сегодня сидит на двух Янукович, Американский баптист. Путину на колени. Янукович. Он да? Янукович Путину на колени, они кричат. Да, да, да. Но мы будем судить его. Они бандерасы, которые уже ему проявили столько статей уголовной ответственности. Хватит этого вам, хватит. Русский язык. Меня переучивать не нужно. Хватит этого. Еще дальше говорить или не нужно? А вообще-то не нужно было изначально, если честно говорить. Я узнал об этом решении за Какая, какая, будет, будет какая будет экономика Одни говорят Европа Другие говорят Россия Ой, как тебя, я уверен Ее так интересует экономика Да ты шо Ай-яй-яй -ай -ай. а, Ну столько экономических Трактатов прочитала Боже мой Я уявляю себе А вот Ну не выпендривалась бы Сейчас бы в Европу могла ездить спокойно не ходила на такие референдумы, на такие вечи, сейчас бы в Европу могла ехать, ездить, в Австрию, в Швейцарию, зарплата была бы достойная, путешествовать бы могла, этот полушубок бы свой поменяла, шапку, в которой она, я уверен, до сих пор ходит, если выжила. Ну, квакает, пока стоит. Какая? Какой выход? Какой Какой выход? Ха, Федерализация. Точно. Точно, точно. Иначе мы будем постоянно хотя бы, это, ну, на грани войны, поверьте. Великий, могучий, правдивый. Я пенсионер и хочу передать нашим мудакам, которые не нашим, вашим мудакам, которые сейчас пришли к власти. И хочу им сказать, слушайте то, что здесь говорят люди, и делайте выводы. И передавайте правду. И передавайте правду. Слушайте, что здесь говорят люди. А люди вам говорят, делайте референдум, и тогда вы сохраните целостность Украины. Вот таким надо запретить голосовать. Вот таким надо запретить управлять транспортные средства. Вот таким надо запретить. Не буду, ладно, не буду, не буду, потому что потом это врезать, а я не хочу. Я хочу целостность, целостное видео скинуть и все, ютубчик. Но голосовать ему надо запретить точно. Это маргинал, это швондер, который рвется к власти и который не знает, что с ней делать. Он бы перестрелял всех для своего обогащения, естественно чтобы каждая область имела не только экономическую, но и политическую политическое если право считаю, выбирать. Идете в Россию, вы в Евросоюз, собирайте свои чемоданы, собирайте свою я западную не Украину не и, делала, и идите попробую, туда, в, в Евросоюз. Мы не хотим туда идти. Пусть это нас слышат. И если они думают, что мы пойдем, как стадо баранов у них на поводу, глубоко ошибаются. Мы, глубоко ошибаются. Мы пойдем, как стадо баранов на поводу у Лядима Владимир Владимировича Путина. Лядим Владимир Владимирович, уничтожай Донбасс полностью. Мы тебе верим. Стирай его кабами фабами, дронами, засыпай вот российскими э, солдатами поля к Донбассам мы восстановим, мы верим тебе, защитим вот пожалуйста, защитим Донбасс, вставай Донбасс, прогоним хунту вместе, и опять эти цвета, опять эта цветовая гамма, ну что ж там, мирное население, Посмотрите на их лица, ребят. Рынок. Рынок, базар. Ну, просто позорище. Просто нищие, ребята, позорище. Что еще сказать? Без идеи, без цели, без образования, э без мотивации. Просто из-за того, что ты нищий, тебе нужна там доза или Алкоголь осуждаю, то ти береш любой флаг. Сьогодні флаг «Защитим щитім Донбас, завтра флаг Брітні Спірс. Без проблем, не важно. Все нормально. Такое нам теж годиться. Вот, ребята, маємо те, що маємо тепер. Так, ну давайте дивитися найкоротше інтерв'ю в історії. Говорить і показує Торонто! Доброго дня! Ви дивитесь у Торонто. Це програма Чим живеш Україну» І я її ведучий Майкл Щур. Це позаду мене штаб виборчої партії регіонів. Сьогодні у нас тут буде інтерв'ю з людиною, яка придумала партію регіонів України. Пані Катерина просила, щоб я довго не затримувала вас, бо я розумію, графік mm -hmm. є. То як вас справи? Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць залишилося. Ну, якщо вибори, вже довго не можемо та... затримувати, тоді дякую. Цієї відповіді достатньо. Про... Я не зрозумів, що, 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 що. Бажаю вам добре. Щасливо. Што? Пані Катерина просила, щоб я довго не затримував вас, бо я розумію, графік є, то як вас справи? Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць залишилося. Ну, якщо вибори, вже довго не можемо так. затримувати, тоді дякую за цьому і не про... Я не зрозумів, що, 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 що. Я вважаю вам Так, Щасливо. Пані Катерина просила, щоб я довго не затримував вас, бо я розумію, графік є. То як вас справи? Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць залишилося. Ну, якщо вже вибори, довго не можемо затримувати, тоді дякую. Цього відповіді достатньо. Не про... Я не понял, что, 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 что? Я вам, добра. Счастливо. Ой, бля, это очень сильно. Почтар, дякую, Дя... дякую, дякую. Эти два видео нужно смотреть вместе с Донецком. И вот это просто...